Письма поддержки нарисовали маленькие киевляне своим соотечественникам из Донбасса. Сегодня в столичном парке Шевченко активисты провели благотворительную акцию, в которой мог принять участие каждый желающий ребенок. Одна из первых увидела рисунки наш корреспондент Тамара Кононенко. Жители Донбасса, которые сегодня оказались в сложном положении, нуждаются в любой поддержке, подчеркивают организаторы акции. Им нужны не только вещи, но и теплые слова. Люди должны понимать, что не остались один на один со своим горем. Сегодня их поддерживает вся страна. Рисунки дети сегодня рисуют. Вот мы приехали в парк и предложили деткам порисовать. Это так назовем их письма счастья. Они сейчас нарисуют все, что все что хотят и кто кому хочет это либо просто детям, либо мирным жителям, либо нашим солдатам, поддержку моральную поддержку девятилетний Витя только взялся за свой рисунок кто именно изобразить на нем пока не решил зато точно знает чего там не будет войны как и все украинцы сегодня он больше всего мечтает о мире не войну я хочу дорисовать чтобы не было войны чтобы все были живы здоровы чтобы они пришли домой чтобы там было все хорошо там было все добре. а вот рисунок 14-летнего даниила уже готов мальчик долго рассказывал журналистам его значение в каждой из изображенный предмет юный художник вкладывал в смысл. Дуб символизирует, мужчину, тополь женщину. Дом символизирует их мирную жизнь. Огород а символизирует труды их. Огород символизирует работу их. Вот это следы, которые ведут из дома. Это следы, которые ведут из дома. Назад дороги нет, надо идти на войну. И вот здесь пожелание. И вот тут побожание. Желаю вернуться живыми. Все детские рисунки и пожелания будут доставлены в Славянск уже через несколько дней. Вместе с гуманитарной помощью, которую организаторам удалось собрать благодаря неравнодушным киевлянам. Тамара Кананенко, Станислав крапольницкий БТБ.